Изначально хотела вставить музыку, но потом решила сделать озвучку. Это наш ингалятор по 6500 тенге. Я сейчас залью боржоми. Я заливаю боржоми. Закрываю крышку. Сейчас надену маски. Хотя нет, сначала покажу маски. Достану их. Это взрослая детская силиконовая маска. Она абсолютно безвредная. Включаю ингалятор. Это первый режим, а это второй режим распыления лекарства. Данный ингалятор мы продаем на протяжении 3 лет по цене 6500 тенге. Он абсолютно бесшумный, дети его не боятся. А это наш второй ингалятор, он тоже бесшумный, по 3800.